Так, що ми там? Губернатор? Гауляйтер? Чи як? Гауляйтер Білгородської Народної Республіки. Ніяк не менше, як на мене. Угу. Так, все ж добре чути. окей, окей. Продовжуй фразу. Продовжу фразу. Окей, окей, окей. Путин бьюх <laughs> Да, э, это... А если тебя поймают? Что ты сделаешь? Тому ему надою? Да ты думал. А тебя, если поймают, а ты потом... где? Я в тебе птичка. Да Ингуш. Угу. А как ты так защищаешь православного царя? жителям Кушетии после всего, что они с вами сделали? Что они с вами сделали? А, ничего они с вами не сделали. Добрый братский русский народ, да? Uh -huh. Правильно я тебя понимаю? Uh -huh. А как uh -huh. ты будешь своим старейшинам смотреть в глаза после вот этих вот слов, сказанных мне? Uh -huh. Кто такой имам Шамиль, ты знаешь? Uh -huh. ты знаешь? Uh -huh. Что-то ты замолчал. Uh -huh. И? Что-то ты замолчал как-то. Растерялся, наверное. Ты не расстраивался? А кто такой генерал Ермолов, ты знаешь? Я О, видишь, как ты реагируешь? А как ты думаешь, я должен про Путина говорить? Как ты считаешь? А ты что ли? ты что? Я житель Белгородской народной республики. Даже не просто житель а должностное лицо. Гау, губернатор чуть не сказал, гауляй. Поэтому, бля, костюме сидишь, да? Конечно, ну а как, я же на работе. Ты же ко мне на прием записался, не я к тебе. В онлайн прием а -а -а -а. ты же записался. А -а -а. мы организовали, так сказать, БНР, Белгородскую Народную Республику. И вот э, вводим, так сказать, санкции против э, бывшего президента бывшей Российской Федерации. А -а -а. Памятник имаму Шамилю поставили, он бывал у нас в городе. Когда его царь, московский его выслал, царь московский его когда выслал, он бывал у нас в городе, в Киеве у нас. Будем устанавливать ему барельеф в доме, где он проживал, где он жил маленьким. А еще что ты знаешь еще? Ты не знаешь, кто такой, да, имам Шамиль? А кто такой э, шейх Мансур, знаешь? Не знаю. Не знаешь тоже, да? А вот кто знаю, такой. Знаю. А, знаешь, да. А вот скажи мне, почему э, всячески увековечивают память генерала Ермолова а на почему, территории? А, давай, а почему русские нас недолюбливают? Почему русские что? Нас недолюбливают. Они всех недолюбливают. Ты думаешь, они только вас недолюбливают? Русские даже себя не любят. Не, помнишь, не помнишь, как говорил э, Джахар Дудаев? единственный, наверное, народ на земле, вообще ни во что не верующий, бездуховный, безнравственный и отстал от уровня развития человечества, безнадежный и надолго. Это русский. Никакой веры нет. Никакой вере не подчиняется. Не привержены никакой духовности, нравственности, отсюда и морали. Испытания российскому народу предстоят очень тяжелые. И прогноз Неблагоприятны. Украинцы никогда не смирятся с русификацией и с русизмом. Есть только один путь для развития российского государства и народа. Но я его вам не скажу. И этот ключ у нас. Русские не способны любить. Они люди без всяческого чувства справедливости, меры и веры. Эти люди не способны на ощущение любви. Им свойственна только арабская покорность, только арабская покорность, предательство, шовинизм и злость. Не только кавказцев они не любят. Они не любят чеченцев, они не любят финнов, они не любят украинцев, белорусов, они не любят э, якутов, они не любят чукчей, они, они не любят американцев, они никого не любят. Я же тебе говорю, они даже себя не любят. Это, не, ну, это люди без любви. Люди без Бога. А ты это русскую общину знаешь? Русский что? Русскую общину, типа. Русскую общину? Да. Знаю, это вообще это идиотизм. Правда? Это не только идиотизм, это еще и преступление. У нас такого нет. Я правильно это делал. ты делал, правильно, правильно. Ты береги себя, вот это вот лучше. Лишнего не говори, просто слушай, что я тебе говорю. Серый. Лишнего Сери. не говори. Да, потому что твоя, между прочим, ты в курсе, что буквально там вчера или позавчера, сынок, был праздник у чечено-ингушского народа, да. день восстановления независимости Чеченской республики Ичкерия. Знаешь? Слышу, слышал слышал. Молодец, что слышал. Хорошо, что слышал. А русские хотят, чтобы ты забыл свой язык, свою историю, культуру. Причем не только... Не русские, россияне. Это я даже соврал. Россияне. Они все хотят, чтобы все стали русскими. Вот так они хотят. Но этого не будет, сынок. А это Путин хочет, да? Не только Путин. Каждая собака, которая по помойкам лазит, с мусорок выгребает э, просроченную еду, воруют унитазы. Каждая гнида, которая поддерживает войну против народов своей же бывшей страны, каждая гнида этого хочет. Они думают, что за счет того, что они смогут унижать другие народы, они возвеличатся, являясь у себя в стране бесправными, бессловесными, террористическими рабами. И <связано> вот это, вот это вот, вот это вот наказание, вот это вот а, губительное отношение государства к человеку, они пытаются перенести везде вокруг себя, везде. Разве только на Кавказ? Нет. Ты знаешь, как они уничтожили чукчи? Они их споили. Да. Споили? Да. У чукчи нет э, э, в организме э, фермо, э, фермента, который э, расщеплял бы алкоголь. И когда Чукча выпивает, ну, или представитель народа этого э, восточного, э, он становится моментально очень быстро алкашом, конченым. Они их споили. Уничтожили культуру. Уничтожили народ. У тебя в, в, в республике на каком языке преподают математику? На русском. Странно, правда? Почему Русские. бы это? Русские. Да. Ну, не на родном языке твоего народа, а почему-то на языке завоевателя. Поработителя. Вот мы с тобой поговорили, а ты начал на меня ругаться. Зря, сынок, зря. Я, я не ругался. Ну что, может, у тебя есть какие-то вопросы, я тебе расскажу, а -а -а. что знаю. А это ладно Я в любом случае желаю твоему народу свободы и скорейшего освобождения от порабощения российского вот так он начал ругаться Ты посмотри мать ежей мои Витанечка треба буду ему облача закрытым. Щоб не постраждав хлопець. Друзі, долучаємось до зборів. Обов'язково долучаємось по своїх можливостях до зборів. Військо потребує нашої підтримки. Нагадую, на військо у нас два збори: Наступ у наш традиційний стопу відьмаків ЗСУ для підрозділу тахівництва грабця SkyRiders. Пташка для кракен. Тобто ще один ситкомет. Нам необхідно якнайшвидше придбати його вартість 19500, плюс логістика. Я написав 20. Якщо щось залишиться, перекину на е, ступу відьмаків ЗСУ.